Так, разобрал мотор Форсун 60, то есть проблемы какие. Пробег 52 часа. Проблема с охлаждением. Ну как охлаждение, медленная струйка. И свист, самое главное. Снял редуктор, снял сапог этот. По охлаждению на трубке медной резинка чуть-чуть сползла. Буду покупать шайбу, ставить. Самое интересное по свисту. То есть вот здесь вставлю сейчас кусочек видео, до этого снимал. Там вал задрало. Ну вот, скорее всего, причина свиста. Ну вот, видна выработка даже. Тут небольшая бороздка образовалась. И там на втулке тоже окисление, ни одной вообще смазки нету. Вода по ней текла. И на втулке тоже задиры были. Почистил. Сейчас доставал вот эту втулку, по которой вал скользит. И интересное место обнаружил. То есть вот здесь сбоку. Так, сейчас поверну. Вот отверстие. А втулка вот здесь находится. То есть вот это сквозное отверстие прямиком к втулке. Подозреваю, что для смазки как раз. Сейчас вот покажу. Ну, вот от стяжки. Засовываю сюда. Вот она. Выходит прямо под втулку. И она ничем не закрывается. То есть вот так висит здесь. И где-то вот в этом месте это отверстие открыто. Туда и вода затекает, ничем не прикрыто. Скорее всего, тут во всей камере, когда лодка плывет, идет, кому как удобнее, здесь стоит вода. То есть, если у вас скрип, надо не сверху попробовать, а вот сюда трубочку засунуть и смазать.